Мы засыпали с думой о тебе. Мы на заре включали репродуктор, чтобы услышать о твоей судьбе. Тобою начиналось наше утро. В заботах дня десятки раз подряд, сжимая зубы, затаив дыхание, твердили мы: мужайся, Сталинград! Сквозь наше сердце шло твое страдание. Сквозь нашу кровь струился горячо поток твоих немыслимых пожаров. Нам так хотелось стать к плечу плечом и на себя принять хоть часть ударов. Кому понятнее, чем Ленинграду, свирепость штурма, бедствие осады? А мне все время вспоминалась ночь в одном колхозе дальнем, небогатом, в ночь перед первой спашкой в 30-м, вторую большевистскую весной. Степенно, важно, точно на молебен готовились колхозники к утру с мечтой о новой жизни, новом хлебе, с глубокой верой в новый общий труд. Их новизна безмерная, тревожа, еще страшила, но твердил народ: нам сталинградский тракторный поможет, нам Сталинград коней своих пришлет. Нет, ни на стены зданий и заводов, немецкий вор, заносишь руку ты. Ты покусился на любовь народа, ты замахнулся на оплот мечты. И встала, встала пахарей громада, со всей Руси они сюда пришли, чтобы с рабочим классом Сталинграда спасти любимца трудовой земли. О том, что было страшным этим летом, еще расскажут, песня ждет певца. У нас, в осаде, за чертой кольца, все озарялось сталинградским светом. Кому ж понятнее, чем Ленинграду, свирепость штурма, бедствие осады? И глядя на развалины твои, на опаленные твои предместья, мы забывали тяготы свои. Мы об одном молили: мести, мести! Прекрасна и сурова наша радость. О, Сталинград, в час гнева твоего прими земной поклон от Ленинграда, от воинства и гражданства его.